Бас, Юрій Білоног та Олег Черногор завзяті сповнені ентузіазму, мрій та великих планів хлопці. Молоді люди, які всі мешкають у Черкасах, за іронією долі познайомилися в Америці, куди кожен потрапив за програмою обміну студентів. З того часу вони стали нерозлучними друзями. Тож чоловіча дружба, яка зародилася на чужині, стала ще міцнішою у рідному місті. Познакомились при таких очень интересных условиях, в котором в некоторых случаях не имели доллара для того, чтобы покушать. Но мы все друг друга поддерживались, наша дружба скрепилась, и поэтому мы до сих пор общаемся, вне зависимости от ситуации в стране, как нас сейчас любят говорить. И как бы вообще просто мы хорошие друзья. Сьогодні хлопці навчаються на останньому курсі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Олег та Юрій за освітою майбутні програмісти. Дмитро ж навчається на факультеті туризму. Друзі зізнаються, у всіх них свої захоплення. Дмитро займається фотосправою та вивчає режисуру. Юрій обожнює співати, а Олег не уявляє свого життя без спорту. Однак всі вони ведуть активний спосіб життя і постійно шукають щось нове. Зрозумівши, що професія, яку вони опановують в університеті, для них не цікава, хлопці вирішили ризикнути і розпочали зовсім нову, але неймовірно привабливу для них справу. Тож, коли Юрій запропонував товаришам відкрити унікальний глянцевий журнал із наповненням, якого ще не було у нашому місті. Хлопці не роздумуючи підтримали його ідею. Розкажіть, що це за журнал і як до вас взагалі прийшла ця ідея видавати журнал? Ідея журналу, якщо чесно, возникла у Юри, бы можна сказати, він все це придумав, можна сказати, він знайшов этих людей, які займаються по всіукраїнському. по всей Украине этим журналам и мы поняли, что в нашем городе это большая проблема, потому что у нас э, в городе нет ни одного такого глянцевого, серьезного издания, которое бы люди хотели читать. Как вы видели, у нас есть маленькие рекламники и тому подобное, и вот мы, когда ездили в другие города, знаете, видели, что люди вот любят почитать о своем городе, что-то там увидеть свое, там о своих людях, о своих знакомых, возможно, даже появиться на обложке, но... Мы подумали, что будет как-то стыдно, если человек появится на обложечке какой-то такой, знаете, маленькой газетки. И мы решили сделать все такое крупное, очень интересное издание. Потому что таких журналов, как вот наш, он стоит на уровне с очень известными журналами. Как бы он у нас и серьезная печать, и очень серьезное наполнение. И мы этим гордимся сейчас, потому что в нашем городе это абсолютно... Інтересно, я считаю. От, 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 от це все таки началось, В принципе. так сама ідея зародилась. Те, що проект розпочати хлопцями достойний бути у нашому місті, переконані і їхні друзі. Говорять, що у таких цілеспрямованих людей обов'язково все вдасться. Ребята відкриті, сміли, і е, могу сказати лише то, що спілкування з ним проходить легко і очень приємно. Лучше всего знаю, безусловно, Диму. Могу сказать, что мы с ним знакомы со школьных лет, вот. И этого человека можно назвать надежным человеком. А значит, я думаю, что этого человека должно все получиться. А если он, рядом с ним такие компаньоны, то наверняка все будет. У этого проекта все будет очень хорошо. Ребятам процветания и дальнейшего дальнейших успехов и роста. Юра, вы говорили, что это ваша идея была створить журнал. С вы взяли эту идею и чему именно журнал? Я человек достаточно активный и мне все, что есть в этом журнале, мне очень близко. И я заинтересовался разными публикациями, искал информацию в интернете и столкнулся с этим журналом. Причем о нем я услышал много очень интересных отзывов, очень хороших. Есть, конечно, и плохие, но их очень мало. Были несколько скандалов, связанных с фотосессиями, показывали по телеканалам. Но это... Как бы, мелочь, основное наполнение, все очень интересно и хорошие отзывы. Поэтому мы решили попробовать у нас здесь. Коктейли, нельзя сказать, что это журнал. Это глобальный проект, который подкрепляется постоянно какими-то яркими мероприятиями, Фотосессии, которые не заканчиваются на банальной студийной фотосъемке. Это выездные фотосессии, это фотосессии с тематикой, с идеей, это фотосессии с выездом, в море, за границей и так дальше, это будет много людей, много фотографов, визажистов, будет замечательная веселая атмосфера и останется в памяти у всех участников на всю жизнь, я думаю. Поэтому это очень интересно, мы решили попробовать. Вот я нашел ребят, которые поддержали меня, что немаловажно, потому что объем работы очень большой, но интересно. Поэтому мы начали это все делать, как бы... вроде как у нас все получается. На украинском рынке сейчас очень много журналов глянцевых. А чем ваш выделяется от других? Для Черкас по формату, по качеству, по самому типу подачи. Этот журнал является бесплатным. За него никакие люди не платят, никто ни единой копеечки. По формату это очень интересно. То есть э, по всех остальных регионах эти журналы являются печатными изданиями, которые просто продаются за деньги. Э, для Черкас это интересно, это множество люди почитают, посмотрят. Чем мы отличаемся от конкурентов? Ну, сама наш, сам наш тип сам наш формат уже является чем-то новым, то есть э, он не адаптирован чисто под женщин или чисто под мужчин, он адаптирован под читателя, то есть как это может выступать не женщина и мужчина и какие-то молодые люди и люди более взрослого возраста и то есть целевая аудитория, то есть достаточно берет на себя достаточно обширное количество людей, которым это было бы интересно. Этим мы, в принципе, можно сказать отличаемся. Ну, вы знаете, еще могу добавить то, что чем мы отличаемся. Да, вы сказали, рынок как бы полный, но рынок полный журналами, которые рассчитаны просто под всех, ну, на всю Украину. К примеру, есть журналы большие, достаточно крупные, они не рассчитаны под конкретный город. мы хотим этот журнал сделать как брендом для нашего города. То есть человек, который живет в этом городе, он чем-то интересным занимается, он может э, написать про себя статью чтобы про него люди почитали там э, может попасть на обложку как бы то что захочет мы стараемся сделать это для нашего города это будет по моему очень интересно потому что журналы которые адаптированы под всю украину они имеют э, на обложках людей из других стран как бы людям это интересно но интересно увидеть как бы своего знакомого и человека, который с ним занимается. Вот. Поэтому мы решили, что это будет такой новый формат. Даже не сколько человека, который с ним занимается, человека, которого просто, о котором они даже слышали, о котором интересно почитать. То есть, да, там, если... Кто лично. Лично, да. Если на обложке появится Мила Йолович, все знают, что это Мила Йолович, но, как бы, досягаемость Мила Йоловича и обычных людей, это совсем два разных, ну, как бы, можно сказать, категории. То есть, это просто публичный человек, а тут, если это появится человек, например, который интересный тоже обществу, интересный э, как бы местному обществу, который адаптированы под их, э, это будет достаточно интересно, я думаю, для наших читателей и вообще просто для людей в целом. А какие темы вы планируете высветливать в журнале и про что писали в первом номере? Журнал имеет ряд постоянных рубрик, таких как карьера, любовь к мужчинам, для женщин, о женщинах, психология отношений, к интерьер, туризм, много-много разных. Есть рубрика «Коктейль», которая соответствует нашему названию, и мы в каждом номере стараемся ратовать наши каким-то интересным вкусным коктейлями, его рецептом, клиентами и так далее. В первом номере также, то есть вот, по всем рубрикам которые постоянные были статьи, но добавлялись статьи, которые именно под новогодние праздники, так как у нас сейчас актуальный Новый год, Рождество, как украсить свою квартиру, как провести эти праздники. Свадебная тематика также затрагивалась в этом номере. Ну, в принципе, вот мы стараемся, есть основное наполнение по, которым, по рубрикам, которые печатаются, но ну, и каждый номер добавляет что-то интересное, новое, которое, если людям понравится, оно будет добавляться и далее. Вот таким образом стараемся строить. Особенно для вас, это больше бизнес, захоплення или мистецтво? Что для вас этот проект? Я не скажу, что это только бизнес или только увлечение. Я еще в университете понял, что как бы нужно заниматься тем, чем тебе нравится. Вот если мне нравится заниматься вот сейчас журналом, но и мы это не расценим как просто увлечение, которое вот классно, у нас есть журнал. Знаете, мы планируем как бы зарабатывать на этом, но это увлечение, которое приносит нам удовольствие всем. Для меня это как бы тоже очень интересный проект как бы является, потому что да, безусловно, это есть коммерческая часть, но меня больше интересует та часть его развития, создания, создания абсолютно новой какой-то идеи, создания продукта, которого еще не было, то есть, ну, который мог себя показать достойно на фоне всех остальных куринтов. В некоторых местах у нас, честно вам скажу, бывает, когда мы что-то делаем, нас так затраивают, у нас просто, ну, э как бы можно мягко назвать, начинает срывать башню. Просто мы не можем остановиться до определенного уровня. Мы хотим так, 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 так. В конечном итоге мы смотрим на список, который у нас получится. Мы можем слушать, что тут уже сильно много того, что не нужно было. А вообще это очень интересно. То есть мы хотим его развивать, создавать. Мы деньги деньгами, но как бы это не основная цель. Основная цель это показания нового, что-то при понесении публики, да, ну, больше так. Сказать, что это бизнес-проект, в принципе, нельзя, так как, я думаю, для каждого из нас это в большей мере какой-то способ самореализоваться, самовыразиться. Здесь, то есть, воплощаются все наши идеи, которые мы хотели где-то увидеть, где-то услышать, мы все делаем сюда, то есть, отдаем полностью все сюда, и получаем удовольствие. Бизнесом это назвать, ну, бизнес это здесь нет того, что приносит больше описанникам рекламы и так далее. Люди, которые видят наш журнал, видят, что там наполнение рекламы, очень мало и вся имиджевая. То есть мы отбираем лучшее, чтобы мы хотели посоветовать больше нашим читателям, а не просто прорекламировать какой-то там ресторан, забегалок и так далее. Поэтому как бизнес это выразить скорее нельзя, а как просто вот, дело, которое тебе нравится, ты получишь на удовольствие. де ви розповсюджуєте свій журнал і які найближчим часом плануєте події робити зв'язані з ним. Якщо про поширення це саме точки нашого города. Это як точки отельно барного, ресторанного типу, так і адміністративні точки, як центр надання адміністративних послуг, торгово торгова палата. вот такого плана, их не так много по городу, нас, по офисам их не так много, но это тоже имиджевые брендовые места, где вот людей наибольшие людей, которые интересуются тем, что мы им предоставляем. с активной позицией. Нету мест, которые люди приходят просто там выпить, посидеть и так дальше. А вот именно места, где это будет интересно и нужно. У нас, когда была презентация первого выпуска, мы проводили ее в клубе. И было очень приятно, когда после презентации нам люди сказали, класс, как бы это самый крутой клуб в городе, но такого еще здесь не было. Нам было очень приятно. И мы планируем как бы каждый выпуск проводить каким-то ну, негромким, может громким иногда мероприятием, что-то интересное. Но не будет это как бы одно и то же самое постоянно. У нас вот первый был выпуск, такая вечеринка, презентация, знаете, вот. А вторая будет, может быть, какая-то там связанная с вокалом, может, люди будут петь. То есть мы хотим сделать как мы говорили, это не будет просто бизнес. Мы хотим сделать этот журнал брендом для нашего города. Я думаю, где-то выпуска через два, скорее всего, будет у нас появиться конкурс красоты. У журнала практика есть, проведение этих конкурсов по всем регионам Украины. Достаточно успешно, много участников, много хороших призов. Девушки подают на обложки, им очень приятно. Мы считаем, что это мечта любой девочки, маленькой попасть, видеть себя где-то. Поэтому, то есть, мы будем также это все делать. Думаю, это все будет хорошо и интересно. Посмотрим, как это делают эти наши выборные. На Расскажите, как вы готовились до презентации журнала? Чи много часу у вас заняло сил? И как это все, подготовка отбывалась? Подготовка нашей презентации была как бы очень интересной, было очень много новых знакомств, очень много интересных людей. Мы пытались составить какой-то сценарий, который был, заинтересовал каждого, то есть независимо от его статуса, положения в обществе, и возраста и всего остального. Да, действительно, оно заняло это много времени, заняло очень много сил. Но мы хотели сделать это так, как, ну, как это должно быть не просто как, ну мы, мы можем сделать все до свидания все спасибо все ну мне понравилось ну ничего страшного придете в следующий раз в следующий раз да лучше мы не хотели ни в коем случае такого делать мы хотели делать как это должно быть то есть люди пришли сказали да это классно другого варианта ответа мы не ожидали просто мы хотели ну это наша была цель и мы его получили, если Нечательно. честно. Если мы, честно этим, мы этим гордимся, если честно. Очень. Немного, конечно, не так, как мы это все представляли себе, но это было тоже отлично. Но в любой подготовке, просто знаете, всегда, как говорят, есть подводные камни. Когда ты готовишься, ты думаешь, вот все пойдет строго по списку, все по плану, но такого просто не бывает. Ну, может, и бывает, но у нас, как бы как и у всех случилось, что были какие-то свои нюансы, но мы не растерялись, я вот как стар... могу тоже похвалиться, мы все проблемы вот решили и получилось, по-моему, даже очень неплохо, потому что как бы даже в соцсетях мы выбрасывали и презентации, фотографии с презентаций, видео людям очень нравится, вот как бы это результат, скажем так, наша оценка, поэтому мы можем с такой уверенностью говорить, что у нас все хорошо получилось, как бы хороший старт. Уряд, хороший старт, половина діла. Вот. И ми понимали это, и мы хотіли так і сделать все. презентація і справді видалася захоплюючою та сповненою всіляких несподіванок. Публіку розважав шоу балет та найкращі діджеї усіх дівчат. Порадував показ модних суконь. А от чоловікам більше до вподоби став величезний коктейль, який після приготування розливали усім бажаючим. Случайно, что в час вечера все гости смогли ознайомиться с новым выдаением. На его страницах я нашел много интересной, а самое главное полезной информации. Об открытии этого журнала в нашем городе я узнал одними самых первых, потому что его основатели это мои хорошие друзья. Мне было очень приятно, что меня пригласили на презентацию этого журнала. Все прошло на достаточно высоком уровне. Аліна, яка в першому номері журналу виступала в ролі моделі, теж із захопленням говорить про проект. Найбільше їй подобається те, що на сторінках видання можна побачити обличчя знайомих черкащан. Журнал, як по поняття, дуже цікавий. Цікавий тим, що в принципі, рубрики є на різні теми, можна почитати, яка здорова, пища, як почитати, наприклад, фітнеси. якісь. можно узнать какие-то новые интересные статьи. То есть что-то что интересное всегда есть, но мне нравится, что этот журнал именно в Черкасах, так как можно увидеть своих же знакомых людей каких-то, можно увидеть, можно наоборот, заинтересоваться и где-то потом услышать еще раз. А, нравится, что это, ребята тоже, они устраивают фотосессию, вот в каждом журнале, я так понимаю, что это будет постоянная фотосессия, и девочки могут поучаствовать, могут фотографироваться, есть принимать участие. Можно каким-то другим образом выиграть эту фотосессию. Какие распространенные ситуации, чьи курьезы, были презентации? На самом деле сама презентация была для нас такой архизадачей. Контингент людей был очень разный журнал рассчитан на очень большую публику, как возрастную, так и социального разного статуса. Поэтому угодить всем тяжело. Мы попытались это сделать, в принципе, я думаю, удалось. Большинству понравилось, все довольны, все хорошо. Насчет курьезов. Курьезы возникали, да, небольшие, думаю, как у всех, в принципе, мы с ними справились. Такого что-то там глобального, чтобы вспомнить, я даже не знаю, в принципе, как у всех по мелочам. Думаю, если бы у нас были большие проблемы, люди это бы заметили, об этом бы уже говорили. То есть, как бы, поэтому, как бы, доказательство, что больших проблем не было. Дима говорит, что сейчас в готовке к презентации познайомилась с а по математикой и людях. А какие знамения для вас были самые интересные и зачем? Это вопрос интересный на самом деле. Ну, так знаете... Когда, вот, к примеру, да, наши клиенты, которые у нас размещались в журнале, вот, как бы, когда общаешься уже с директором заведения, кому-то там ответствующим, арт-директором, вот, ты уже понимаешь, как бы, саму сутность того заведения или того, не знаю, организации изнутри, вот, и у нас много людей, с которыми мы начали работать, они сами по себе интересны все, вот, вот. Но много знакомств возникло, вот, поэтому, так Дима сказал. Это были как раз артисты, которые мы приглашали. И у нас был певец с другого города, шоу, балеты. Много всего интересного. Все люди очень артистичные, очень интересные, очень приятно с ними общаться. Так и вот, как коллега говорил, наши люди, которые у нас печатались, размещали статьи о себе и так дальше. Очень приятно, когда к тебе приходит человек, вот, который добился достаточно больших высот. И он тебе искренне улыбается, но на самом деле видно, что это искренне. Он жмет, говорит, спасибо, все так хорошо. И вот это значит многое, на самом деле, думаю, вот это то, для чего мы все это затеяли. Вообще это было интересно, для нас всегда интересно какие-то новые знакомства, потому что можно э, расширить свой кругозор. Э, естественно, ты охватываешь не все. Есть некоторые люди, которые занимаются своим делом, и которых это достаточно интересно, у них получается и хорошо. Поэтому как бы, нам всегда интересно новое знакомство, любые независимости, ну, это может быть кто угодно. Мы никогда никак, ну то есть, мое личное жизненное позиция я никогда никак-то не определял людей, кто, как, зачем. То есть, если человек просто как человек, он нормальный человек, можно общаться с ним. Это очень интересно, очень приятно. Всегда интересно общаться с людьми, которые что-то достигают, которые чем-то занимаются, которые живут э -э, интересной жизнью, не просто. Существуют. Существуют, да, да. Как которые живут нового. интересной жизнью. С такими людьми приятно общаться, можно подчеркнуть для себя что-то новое, узнать что-то новое. Это очень интересно. Как вы гадаете, какое в целом будущее чекает в Украине глянцевый журналы? А, на сегодняшний день существует, как бы, ну, с моей точки зрения, это миф, просто миф, который глянцевое издание умирает. А, есть вариант, почему они умирают. Как бы с как бы очень массовым выпуском новых каких-то новшеств, хай-тек технологий, всего остального, то есть да, глянцевые журналы никак не умирают, они появляются уже даже на тех же планшетах, компьютерах, в социальных сетях, в интернете, они они продолжают свою жизнь. Возможно, есть такой вариант, когда сейчас очень большую как бы, борьбу ведут экологисты, там, правый руку лесов и все остальное. То есть для того, чтобы сократить количество печатных листов э, этой продукции. Но в любом случае, когда вы берете, ну, я такой пример предоставлю, так как я занимаюсь фотографией, чтобы вам сказать. Вот вы берете в руки фотографию, которая напечатанная. Пускай она одна, небольшая, но вы ее смотрите, это действительно какой-то продукт, которым это вам приятно его посмотреть. Э, на жестком диске у вас лежит 20 тысяч фотографий там терабайты данных, которых абсолютно интересно клацать один за одним, намного приятнее сделать себе один альбом в котором будет 50 фотографий, 100 фотографий, на которых вы возьмете, пролистаете и посмотрите. Это будет в ваших руках. Это будет реальность. Это не будет что-то иллюзийное, это не будут пикселы, которые выбиты на мониторе. Это будет действительно интересно для каждого. Точно так же с глянцевым журналом. Когда вы берете печатное издание, вы понимаете, вы действительно можете его подержать в руках, оценить, взвесить, переложить, посмотреть, насколько он будет вам интересным. Не понравились, положили все. Даже выкинуть его самому по себе просто будет жалко. Лю... Ну суть даже не в том, как бы там, с одной стороны, люди над ним работали, с другой стороны, как бы это горстка бумаги разноцветная, которая, ну, просто жалко его выкинуть, там красивые картинки. Точно так же это полный миф, то, что глянцевые издания умирают, никто никогда, как, ну да, есть у всех продуктов какой-то свой определенный жизненный цикл, но суть в том, чтобы эти продукты жили, они будут существовать, даже будут, если все печатное издание полностью умрет, никто в мире не будет печатать, но все будут печатать в интернете, точно так же будут сидеть редактора, все остальные люди, которые будут все это делать, только они будут делать это виртуально, и это точно так же будет существовать. И вы будете брать планшет, как это уже сейчас возможно, вот листайте пальцем, там даже есть эти слайды, которые перелистывают страницы. Это действительно интересно. Ну, как бы, ну я добавлю то, что я считаю, есть вещи, которые, которые не умирают, как вот могу, пример, привести журнал. Почему? Потому что да, сейчас пришел в интернет. В принципе, сейчас уже такое время, что интернет может вообще заменить все. Но есть вещи, которые останутся. Это как классика, знаете, то есть журналы, издания, да, вот сами журналы, которые можно полистать. Это всегда останется и в будущем оно будет. Все равно будут люди считать, как бы есть периоды. Но если э, им заниматься неразумно, как-то, знаете, однотипно что-то делать, а если у вас грандиозные планы, он не умрет. Это просто нереально. Тем более, как у, у нас, знаете, у нас не будут просто там, статьи какие-то, там фотографии. Вот можем как бы поделиться одной из идей, потому что их очень много, но мы будем выдавать их по чуть-чуть, чтобы была интрига. Вот у нас как бы, планируется скорее всего, к лету фотосессия где-то за границей. Скорее всего, это будет Грузия. Вы понимаете, что это не просто фотосессия, как пришли девочки на студию, их пофотографировали, они на обложке у класс. А когда, вы вот, знаете, организовывается такой масштабный. То есть мы хотим делать это все масштабно. И в нашем городе такого не было. Мы хотим, чтобы и в нашем городе такое было. Знаете, когда человек говорит, вот там в Киеве есть такое все, там вот все. А у нас такого нету. А вот теперь оно будет. Ми ж бажаємо хлопцям, щоб їхній проект приносив задоволення і їм, і усім читачам першого черкаського глянцевого журналу, та чекаємо від них нових захоплюючих ідей.